Дорогие друзья, мне бы хотелось сегодня поговорить с вами о храпе, потому что эта проблема очень важная. Она важна не только для здоровья, потому что мы теряем кислород и нарушается биомеханика нашего дыхания и сердечно-сосудистая система. Это проблема, которая разрушает семьи, люди перестают спать друг с другом, люди имеют огромное количество конфликтов, и очень часто решение оказывается тупиковым. Специалисты, к которым обращаются, предлагают или оперативное лечение, или ароматические масла, или специальные приспособления для фиксации челюсти в определенном положении. Но, к сожалению, очень часто ни первое, ни второе, ни третье мероприятие не улучшает. Почему? Потому что никто не разбирается в причине, почему возникает у человека храп. И самое важное для вас решить, можете ли вы сами себе помочь. Это решить очень просто. Вы должны определить, в каком положении тела у вас возникает храп. Если проблема органическая, например, опущение мягких тканей, которые нарушают движение воздуха, то тогда и положение лежа на спине, и на правом боку, и на левом боку будет вызывать одинаковую проблему. Но если вы знаете, что положение лежа на спине вы храпите, а на правом боку нет, это проблема механическая. Это проблема механическая, и она может быть вами решена. Для этого нужно будет узнать, как себя чувствуют мышцы, когда вы храпите в том положении, и как себя чувствуют мышцы в том положении, в котором вы не храпите. Я приглашаю свою модель, чтобы продемонстрировать, о чем я пытаюсь сказать. Молодой красивый мужчина в рассвете сил обратился с просьбой. Проблема, он не может спать со своей женой. Как это могло произойти? Потому что как только он ложится на спину, он начинает храпеть. Я хочу показать, в каком положении возникает у него храп. Он говорит, когда я лежу на спине, я начинаю храпеть. Я смотрю, а что происходит, когда пациент лежит на спине? Когда пациент лежит на спине, у него нижняя челюсть под центром тяжести опускается назад. И если мышцы, которые фиксируют челюсть спереди, оказываются гипотоничны, то у него челюсть смещается назад. И в это время возникает болезненное ощущение мышц. Я смотрю, как болезненность здесь. Больно. Как болезненность здесь. Я хочу узнать, а то же ли самое будет, когда он ляжет на бок? Прошу, когда жена говорит, что когда он лежит на боку, вот на этом боку, вот на этом, когда вы лежите. Жена говорит, что все благополучно. Она меня будет, переворачивает на бок, и я начинаю спать. Смотрю, как здесь. Что скажете, какая болезненность? Он говорит, боли сейчас нет. Но как только он ложится на спину, возникает сразу боль в жевательной мускулатуре, в нижней челюсти и даже в ребрах. И у человека возникают условия для нарушения биомеханики со стороны дыхательной системы. И поэтому возникает храп. Что-то можно сделать? Давайте проверим. Что в этой челюсти не работает? Может быть, просто растянулись мышцы, которые поднимают челюсть вверх? Я прошу вас сместить челюсть вверх. Посильнее, вперед. Сильнее, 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 вот так. Если это положение будет оптимально, боль будет меньше. Как боль? Как боль? А если вы сместите челюсть назад, как боль? Видно ли, какая реакция? А если вы сместите челюсть в сторону, в правую сторону, как боль? А в другую сторону, как боль? То есть у него нарушено смещение челюсти вперед. И когда он ложится на спину, у него челюсть под силой тяжести просто опускается назад. И нарушает биомеханику дыхания. Вот и все. И не надо разводиться с женой, надо просто заняться биомеханикой височно-челюстным суставом. Что необходимо сделать? Надо проверить, какая мышца перегружена. Я хочу узнать. Он сказал, что больше болят височные мышцы, это где-то вот здесь. Вот. Да. Сместили вперед челюсть, сильнее. Просто откройте рот и вперед, да. А как больно сейчас? Сместили назад, сместили вперед. Теперь я прошу вас, сместили челюсть назад. В положении, которое максимально болезненное, смотрю, что-то я могу здесь сделать? Как болезненность? Меньше. То есть я прошу его спровоцировать смещение челюсти назад и начинаю растягивать ту височную мышцу,
который вызывает болезненные ощущения. Друзья, вы на канале «Прикладная кинезиология УАПК». Если вы интересуетесь прикладной кинезиологией либо медицинской реабилитацией, подписывайтесь на наш канал для того, чтобы всегда быть в курсе самых последних, актуальных и достоверных техник и методик по оздоровлению человека. Для этого нажмите кнопку «Подписаться». Внизу этого видео обязательно нажмите колокольчик, чтобы всегда вовремя получать уведомления. Друзья, данный канал в первую очередь ориентирован на специалистов, которые профессионально работают с телом и с пациентами. Но на нашем канале также есть отдельный плейлист, ориентированный на самих пациентов, где вы сможете найти массу полезной информации по самодиагностике и самокоррекции. Вы это можете делать совершенно спокойно своими руками. Одна рука располагается здесь, другая здесь, и вы по височной мышце вот так вот болезненную зону находите. Еще раз, сместили челюсть вверх, вперед, да, а теперь назад. И вот то, что дало болезненность, в этом положении вы начинаете растягивать. Вот так, очень хорошо, очень хорошо. Хочу узнать, хорошо ли я сделала. Еще раз сместили вперед, сместили назад, назад. Как сейчас боль? Меньше. Осталась боль где-то вот здесь была. Да. Даже не здесь, ну-ка назад немножко. Даже не здесь, а больше всего вот в этой части. Вот где-то вот здесь вот. Я правильно поняла? Да. Я располагаю пальцы на найденной мышце, опускаю челюсть назад и снова провоцирую ее, снимая возбудимость с клеток нейромышечных веретен. Теперь челюсть вперед и снова назад. Очень хорошо. Вперед, снова назад. Очень хорошо. Вперед, снова назад. Очень хорошо. И таким образом вы должны найти те зоны по жевательной мускулатуре, у которых возникает спазм при смещении челюсти назад. До тех пор, когда смещение челюсти назад не будет у вас вызывать никакой болезненности. И теперь, перед тем, как лечь спать с любимой женой, вы должны провести тренировку. Тренировку мышц, которые смещают челюсть вперед. Вы ставите два пальца на нижнюю челюсть и просто давите челюсть вверх. Вверх, вверх, вперед, вперед, вперед. Еще раз. Еще вперед. Сильнее, сильнее, сильнее. Сильнее, сильнее, сильнее. Еще давите, давите. Сильнее, сильнее, сильнее. Хорошо, еще. То есть вы тренируете мышцы, которые фиксируют челюсть, смещенную вперед. И еще раз. Так. И еще раз. Так. И еще раз. Вот, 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 вот. Очень хорошо. И еще раз. Вот так. Очень хорошо. И еще раз. Теперь я хочу проверить, можно ли, наконец, приступить ко сну. Для этого я ложусь в то положение, которое провоцировало храп, и смотрю, а как здесь болезненность? Нету. А как здесь болезненность? Нету. А как здесь болезненность? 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 И только в этом случае вы сможете справиться с храпом. Друзья мои, храп очень часто это биомеханическое нарушение со стороны тонуса силового баланса мышц нижней челюсти, когда одни мышцы приводятся в гипертонус, а другие перерастянуты. И еще я хотел бы в заключение сказать вам, очень часто у людей бывают вырваны зубы, и человек на одной стороне перестает жевать. Что в этом делать? Зубов уже нет. Очень просто. Вы начинаете жевать собственный язык. Как это делается? Зубки все есть? То есть, например, на этой стороне у вас нет зубов. Вы берете свой язычок, кладете между зубов и начинаете его просто заживать. Не менее 30-40 раз. Если по какой-то причине вы жуете пищу только на одной стороне, вы должны другую сторону тоже включить в жевание, но только искусственно жуя язык. И не забывайте, пожалуйста, очень часто у пациента бывает проблема не с жевательной мускулатурой, которая не отвечает за жевание на уровне мощных мышц заднего ряда, а жевание на уровне резцов. Очень часто мы отвыкли от жевания со стороны резцов. И мы располагаем пальчик между зубками спереди, прижимайте зубки, язычок здесь спереди, и начинаем жевать.
Вот такая гимнастика будет нужна для моего пациента. Жевать язык спереди, жевать на стороне, на которой он не жует язык, и работать с мышцами в том положении тела, которое провоцирует храп. Это естественное состояние, связанное с тем, что нарушается баланс мышц под действием гравитации. Не отчаивайтесь. Если у вас в положении сидя храпа нет, а в положении лежа появляется храп, это проблема со стороны жевательной мускулатуры. Надо найти те мышцы, которые спазмируются, и с ними проработать. И тогда вы будете молоды, успешны и достаточно богаты. Спасибо вам за внимание. До новых встреч. Друзья, вы на канале «Прикладная кинезиология ОАПК». Для того, чтобы всегда быть в курсе наших новых видео, нажимайте на кнопку в левом углу экрана и подписывайтесь на канал. Не забывайте нажимать колокольчик. Ну а прямо сейчас вы можете перейти на следующий видеоролик и посмотреть, что интересного есть по прикладной кинезиологии. Прикладная кинезиология ОАПК – все самое полезное и интересное для личностного и профессионального роста.